Демонстрірується вперше, а не із Первого Піросюкранського музею історії форми діж нашого філіала Кремчуцького воєнного історичського музею. Я, Володимир Секерко, мешканець міста Вісмар, з великим задоволенням пропоную у дарунок цю картину невідомого кременчуцького художника Пацовському роману співробітнику музею для подальшого її використання на його розсуд. Картину було знайдено мною у місті Вісмор на меблевому звалищі. До цього вона належала невідомій особі 24 травня 2019 року. Вісмор У 2011 році великий друг нашого музею, Піробсіукранського музею історії форми одежди Германії, Владимир Сікерка випадково на шпримулі знайшов цю картину. Його привлекло увагу... самая интересная часть этой картины – это надпись на обратной стороне на немецком языке. Эта надпись говорит о том, что данная картина была нарисована мне на память 15-летним мальчиком в Кременчуге в мае 1942 года. Эксперты подтвердили идентичность этой надписи, соответственно, возрасту 1942 году. Мы попытались вместе с коллегами из одного из немецких университетов провести совместное расследование данного вопроса, данной ситуации, но, к сожалению, защита персональных данных в Евросоюзе работает до такой степени, что она подобным расследованиям просто препятствует. Как нам удалось выяснить, в начале мая 1942 -го года в городе Висмар... Умер кто-то из ветеранов Вермахта. Кто это был? Офицер, солдат, мы не знаем. Или его наследники или домовладельцы после его смерти выбросили все, что было в его квартире, в том числе эту картину. Мы можем видеть, что для 15-летнего подростка это неплохой рисунок. Есть очень большая вероятность, что память об этой ситуации, поскольку ситуация неординарная, хранится у кого-то или из кременчутских семей, или из немецких семей. Возможно, наши друзья и коллеги в Германии будут более удачливы в поиске, чем мы. Возможно, увидев сюжет или увидев эту картину на выставке, кто-то отзовется и скажет о том, что да, вот такой вот случай был в нашей семье и поможет раскрыть тайны этой э, картины.